пока все живое внутри гниет. Плоть не сторонится позора. Из тысячи я отыщу свое. Вразрез кармическому закону замер в творческой коме. Стихи-синонимы, орел, решка, подбрасываю монетку. Проросшие в луже ветки, я в круговерти инертных переминаюсь неспешно, отдавшись случайности. Поздно. Монета зависла в воздухе, и мне остается серчать на отчаяние с постоянным желанием отпечататься в этой талой воде и от избытка избитых тем испариться с первыми же лучами, убедившись, что все это зря мыло разъело взгляд. Пертурбация от излишка громоздких околоблизких существ. Текст прерывается, уже нечем заполнить пустые листы. Нет эмоций, гротеск, либо выпорхнувшие на берег мертвые рыбы с запахом адюльтера. Неподвижная стынь, катынский синдром, попытка спихнуть не свихнувшись несостоятельность на ненайденный долг перед собой прежде всего. Этой зимой будут скормлены демоны, изголодавшиеся по идеям. В старом трюмо спрятал семейный альбом, подписав «Где я?». По дереву кот карабкается, чтобы изо дня в день промурлыкивать под окном. Ты не спасешься своими надписями, зато животным живется легко. Уступай инстинкту, истекай слюной, расшатывай теремок или боль, глуши седативными слабовольное вощевод и совсем перестав спасаться. Распавшись среди нелепейших аффирмаций на свое детище оглянусь, не смогу сфокусироваться и как выживший камикадзе для других просто трус, буду лямку жизни тянуть. Минув наказание за вину, мировоззрение перевернув ради нужд по пластмассовой земле. Не буду бежать, помня о каждом движении, чтобы не уличили в фальшивой игре. И когда грянет тушь, избавившись от уловок, я хочу оказаться нигде и вернуться обратно новым.